В этом году у нас действительно очень большие планы. Это в первую очередь создание новых лесов, это создание предпосылок для того, чтобы объединить наконец-то все леса Украины у одного собственника, это у государства, это в Державном агентстве лесных ресурсов Украины для того, чтобы уже никто ни на кого никогда не показывал пальцем и не говорил, что кто-то бесхозяйственно себя ведет. То есть уже получается один орган, который отвечает за состояние лесов во всей Украине. А то получается, что, к сожалению, люди же не понимают, где находится какой лес. То есть возле больших городов, возле больших районных центров, это лес коммунальный, и естественно, что там часто возникают вопросы, к которому мы, к сожалению, не он не принадлежит нам, и мы не можем там наводить порядок. Там существует очень большое количество и незаконных рубок, и возникают пожары. Естественно, что это вызывает у наших граждан недовольство, обеспокоенность. Для того, чтобы мы четко взяли это все дело под контроль, есть соответствующие поручения и президента, и премьера, для того, чтобы в ближайшее время у нас появился один собственник, который эффективно использовал лесные ресурсы Украины. Ну и, конечно, это строительство лесной инфраструктуры, дорог, которые позволят нам, особенно касается это Карпат, позволят нам вести лесохозяйственную деятельность, не вредя экологии этого региона. То есть так, как это происходит в Австрии, в Словакии. К сожалению, в Австрии и Словакии они имеют на тысячу гектар леса 60 километров дорог. Мы имеем на тысячу гектаров 2 километра дороги. И, соответственно, это ведет к очень плачевным состояниям. Там, где у нас есть маломальский дорога, то там, к сожалению, возле этой дороги появляется пустыня. Нам Они необходимо развивать процессы. это дело и использовать трилевочные, воздушно трелевочные установки, так как это делает весь цивилизованный европейский мир для того чтобы ни в коем случае не повредить грунт и для того чтобы в дальнейшем происходило самовосстановление, Лесных ресурсов, как это происходит все в Австрии. И в Австрии, и в Словакии лесное хозяйство занимает очень второе место по поступлению доходов в бюджет страны. Точно такие же природные условия у нас существуют в Воно-Франковской области, в Закарпатской, в горной части Львовской области и в горной части Черновецкой области. Поэтому это колоссальные возможности в будущем для развития этих регионов и сделать их такими, которые станут донорами государственного бюджета, а не депрессивными, какие они на данный момент есть. У нас запланованы 32 таких мощнейших захода в этом уроке, присвященных международному уроку лесов. Ну самый основной заход, он сейчас проходит в Украине. Він проходить під назвою «Майбутнє лісу в твоїх руках, і зараз ми протягом місяця в усіх областях України, там, де дозволяють погодні умови, будемо висаджувати ліс. І ми запрошуємо до цієї акції приєднатися як можна більше громадськості. Це і волонтери, це і студенти, це і школяри, це і Держслужбовці, які при ми запрошуємо прийняти в цьому участь і посадити свій власний ліс і зробити цей вклад в довкілля України.